Резонансное заявление Зеленского про Крым и НАТО. Российских школьников готовят к диверсиям в Европе через 20 лет, а в Казахстане тысячи банкротов. Кто задолжал 240 миллионов долларов? В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости к этому часу. Трампа подловили на лжи. Американский президент получил документы от разведки о ситуации в Курской области и продолжает врать. Новые детали скандала. Переговоры в Саудовской Аравии. На одной площадке встретятся россияне и украинцы. Почему Москва отправляет того, кто причастен к провалу разведки в 2022 году? Путин выдворяет украинцев из России и оккупированных территорий. Европа готовится к войне, а в Германии спецоперация из-за секс-игрушки. Обзор важных событий. Друзья, всем привет! Буду рад вашему лайку, подписке и репосту. Вы прекрасно знаете, что для нас это очень важно. Оставляйте также свои комментарии и спасибо вам за обратную связь. Об актуальных и важных событиях прямо сейчас начинаю. Трампа подловили на лжи, к тому же подконтрольная ему разведка. Американские спецслужбы, включая ЦРУ, предоставили Белому дому информацию о том, что украинские войска хоть и теряют позиции в Курской области, но при этом не окружены, как утверждал Путин, а после и Трамп. Но даже после того, как на стол президенту США положили отчет, он все равно продолжил рассказывать об окружении. Об этом пишет Рейтер. Президент Украины Владимир Зеленский опроверг информацию о том, что украинские войска окружены, и заявил, что Путин лжет о реальной ситуации на местах. Украинский лидер признал, что армия Украины находится в сложной ситуации в Курской области и ожидает дальнейших атак со стороны России, которая пытается вытеснить украинские силы из этого региона. А атаки, о которых говорит Зеленский, уже происходят, следует из заявления Госпогранслужбы Украины. В центре внимания Сумская область, которая граничит с Курской. Россияне пытаются заходить на территорию Украины малыми группами, проводят штурмы. Какова тактика оккупантов на этом направлении? Идет ли речь о попытке захвата новых территорий? Эти вопросы мы обсудили с военным экспертом, бывшим сотрудником Службы безопасности Украины Иваном Ступаком. Когда говорят, что никто не планирует оккупацию, в самом начале войны Российская Федерация тоже заявляла: никакой оккупации, сейчас претензии и на Одессу, и на Одесский порт, и на Херсон, и Запорожье. То есть за Российской Федерацией особо не убудет. Они готовы предъявить претензии и на всю территорию Украины, и на Львовскую область, готовы записать ее все в Конституцию. То есть это они сделать могут. И вторая задача, чисто практическая, кроме политических целей, это военная составляющая, оттянуть. Чем больше напряжения, например, в Сумской области, тем больше наше командование вынуждено уделять внимание, выделять больше ресурсов, больше людей, снимать их с других направлений, в то же время другие направления будут проваливаться. И вот единственное пояснение вот у меня, которое сейчас есть на данный момент, почему Украина начала операцию в Белгородской области, это для того, чтобы снять, в свою очередь, напряжение, которое возникло в Сумской области, снивелировать это продвижение Российской Федерации и заставить перебросить войска теперь уже в Белгородскую область. О суверенитете и независимости Украины заговорил Шольц. Немецкий канцлер уверен, что Европа сейчас должна сделать все для того, чтобы Киев имел сильную позицию для любого прекращения огня. Для нас крайне важно, чтобы Украина оставалась независимой, суверенной и демократической страной, чтобы она могла продолжать свой путь в Европейский Союз, и чтобы у нее была своя сильная армия, даже после заключения мирного соглашения. Это те вещи, которые мы должны обеспечить. И, конечно, теперь это также включает в себя возможность прекращения огня на основе предложений президента Зеленского. Козырем для Украины, о котором так часто любит говорить Трамп, может стать украинская дальнобойная крылатая ракета «Длинный Нептун». Она уже успешно прошла испытания, поразив цель в Туапсе на расстоянии до 1000 километров. Об этом пишет издание «Политико». Крылатые ракеты более эффективны, чем дроны, которые Украина обычно использует для дальних ударов по России. Дроны летают медленно, и их легче сбить, в то время как крылатые ракеты движутся со скоростью близкой к скорости звука. Их намного сложнее перехватить. Несмотря на успех, такая ракета лишь козырь, но никак не чудо-оружие. Это признают и украинские военные аналитики. Ход войны «Длинный Нептун» не изменит. Об этом также говорят российские ракетные удары по Украине. Несмотря ни на что, страна прекрасно функционирует. Тем не менее, наличие таких ракет на вооружении у ВСУ в сочетании с дальнобойными дронами Украины даст возможность стране сдерживать определенные угрозы со стороны России.
Переговорщики Украины и России пересекутся в Саудовской Аравии. Уже 24 марта делегации Киева и Москвы отправляются на встречу с американцами. В Кремле заявляют, для диалога отправляют новых людей. С российской стороны в них примут участие председатель Комитета Совета Федерации по международным делам Григорий Карасин и советник директора Федеральной службы безопасности Сергей Беседа. Это действительно опытные переговорщики, хорошо разбирающиеся в международной проблематике. Издание агентства «Новости» сообщает, что Беседа, который возглавит российскую делегацию, это экс-глава 5-й службы ФСБ, ответственный за провал разведки перед вторжением в Украину. Этого человека хорошо знают и в ГУР Украины. Говорили, что он источник проблем. О том, что на одной территории с этими людьми будет находиться и делегация из Киева, подтвердил Зеленский. По его информации, это встреча технических команд по формуле Украина-США, США-Россия, или же переговоры будут параллельными. США делают большой подарок РФ, отказывая Украине в членстве в НАТО. В Североатлантическом альянсе Америка Украину не видит. Об этом заявил Зеленский. Прокомментировал украинский президент и информацию о том, что США могут признать Крым российским. Зеленский уверяет, что не обсуждал этот вопрос с Трампом. При этом заявил, что Крым без украинцев погибает. Там катастрофа. А Крим – це унікальна природа передусім. Це море, природа, це туризм. Що найголовніше для туризму? Всі вам скажуть – туристи. В Криму немає туризму. В Криму 11 років немає туризму. В Крим приїжджали влітку 3 мільйони туристів. 2 мільйони 800 українців. Це відповідь. Можна, що хочеш зробити, 5-зіркові готелі, багато різних будівель, але ви не завезете туди мільйони туристів. Українці там відпочивали, бо це їх півострів. Как считаете, когда Крым будет деоккупирован? И подписчики из Украины, поедете ли вы туда отдыхать, если РФ выведет войска? Напишите в комментариях. Россия всегда будет угрозой для ЕС, а Европа должна перевооружиться, пока с силами Путина воюет Украина. Президент Литвы заявляет, что есть всего 5 лет для того, чтобы подготовиться к нападению России. Если этого не сделать, то Европа станет следующей жертвой Москвы, уверен Науседа. Как и 87 лет назад, перед Второй мировой войной мы стоим перед стратегическим выбором: позволить агрессору эскалировать насилие и страх или остановить его, парализовать его способность запугивать нас и построить надежную стену обороны, разделяющую Европу и Российскую Федерацию. В краткосрочной перспективе мы должны поддержать Украину. И это совершенно очевидно. Украине нужна наша военная помощь, Украине нужны боеприпасы, ракеты дальнего радиуса действия, и мы готовы их предоставить. Напомню, что заявления лидеров ЕС о возможном нападении России до конца этого десятилетия звучат не впервые. Для Европы в будущем угрозой могут стать и российские дети, которых уже сейчас массово обучают управлять дронами. Об этом в эксклюзивном интервью «Нехта» также заявил бывший сотрудник Службы безопасности Украины. Через 20 лет мы прыгаем вперед, 15-20 лет, вот эти вот дети разъезжаются по Европе, по миру, но у них есть опыт оперирования FPV-дроном, который самолетного типа, дрон, который сбрасывает. И представьте себе, что, окей, пускай даже 5% из этих детей, их же потом возьмут всех на карандаш, к ним обратятся сотрудники спецслужб Российской Федерации, например, ФСБ, и попросят совершить кое-что. Поэтому с этой точки зрения нужно рассматривать разноплановые угрозы для Европейского Союза на будущее. Концептуально я не ожидаю нападения Российской Федерации в ближайшие несколько лет на страны Западной Европы, чисто практически, прикладным анализом, потому что Российская Федерация в этой войне в Украине сожгла всю ту технику, которую производила в жирные нулевые, в жирные десятые годы, когда было все хорошо, когда были иностранные инвестиции, когда была кооперация, сотрудничество.
Путин выдворяет украинцев с территории Украины и России. Он уже подписал соответствующий указ. До 10 сентября украинские граждане должны покинуть Россию, а вместе с тем уехать с тех территорий Запорожской, Херсонской, Луганской и Донецкой областей, которые сейчас подконтрольны Москве. Такое распоряжение оккупантов касается тех граждан Украины, которые находятся на этих землях без законных оснований для пребывания. Это была цитата. В Кремле заявили, что при этом могут дать шанс остаться, если украинцы урегулируют свое правовое положение на территории РФ. В Украине уже прокомментировали данный приказ Путина. Там считают, что таким образом Россия принуждает людей в оккупации получать российские паспорта. Кроме того, согласно указу Путина, иностранные граждане и лица без гражданства, которые заехали на оккупированные Россией территории Донецкой, Луганской, Херсонской и Запорожской областей до 10 июня этого года обязаны сдать анализы на наркотики и ВИЧ. Что думаете о таких мерах? Поделитесь своим мнением в комментариях. Польша закрывает двери для нелегальных мигрантов. В Варшаве сделали жесткое заявление. Любому, кто незаконно пересечет польскую границу, это самый эффективный способ борьбы с нелегальной миграцией, особенно на границах с Белоруссией и Россией. Парламент уже одобрил решение, теперь дело за подписью президента. Если нелегальный мигрант Если нелегальный мигрант, заплативший деньги белорусским службам или контрабандистам, будет знать, что даже после успешного пересечения польской границы он все равно не сможет подать заявление на получение убежища, это будет очень и очень демотивировать, поскольку решение правительства, Сейма и Сената уже принято. Мы с нетерпением ждем подписи президента, потому что это будет ключевой инструмент в борьбе с нелегальной миграцией и миграционным давлением на восточной границе. 81-летняя жительница Шымкента стала самым возрастным банкротом Казахстана. Ее долг 370 тысяч тенге. В Астане представили типичный портрет казахстанского банкрота. Его средний возраст 44 года и, как правило, это мужчина. Тем не менее, женщин-банкротов тоже предостаточно. В Комитете госдоходов республики заявили, что самым молодым банкротом является девушка из Астаны 2005 года рождения. 52% должников – это мужчины. Кроме того, 44% банкротов, а это 10 тысяч человек, не гасили долги более 5 лет. Напомню, что в Казахстане существует программа банкротства физических лиц, и за весь период действия механизма банкротами признаны более 22 тысяч человек с долгами на 120 миллиардов тенге. Это примерно 240 миллионов долларов. Банкрот самой большой суммы задолженности является жителем города Астаны. Сумма долга составляет 2,1 миллиард тенге. Банкротом с наименьшей суммой задолженности является жительница Северо-Казахстанской области. Ее долг составляет 200 тысяч тенге. Секс-игрушка стала причиной полицейской спецоперации в Германии. В немецкой федеральной земле Рейнланд-Пфальц на лугу была найдена часть человеческого тела. На место по вызову немедленно примчала полиция. Территория была оцеплена. Все указывало на тяжкое преступление, в частности, расчленение. Но преступление было раскрыто за несколько минут, и часть тела оказалась резиновой секс-игрушкой в форме женских ягодиц. В официальном сообщении полиции говорится, что предмет, предположительно оставленный одиноким любовником, поместили в мусорный бак. Конец цитаты. Искать преступника по биоматериалу полиция не стала. Друзья, на этом все. Не забудьте оставить свой комментарий и лайк. Мы же с командой продолжаем следить за самыми важными новостями. Оперативную информацию от Нехта ищите в телеграм-каналах или на платформе X. Спасибо вам за доверие и то, что остаетесь с нами. До новых встреч и хороших вам новостей.